Чисте повітря, кришталеві річки, безкрайні ліси і величні гори. Справжній рай для активного і оздоровчого відпочинку. І не десь там, у Швейцарії чи Австрії, а в рідних Карпатах. Саме тут розташований гірськолижний курорт Буковель. Кращого в Україні годі шукати. Для крутого зимового відпочинку тут є все: 16 підйомників, що домчать вас до мальовничих схелів, понад 50 кілометрів трас різної складності, як для новачків, так і для лижних гуру. Та Буковель це не тільки лижі, це ще й снігоходи, квадроцикли, оздоровчі комплекси, ресторації та нічні розваги. Бажаєте відчути атмосферу справжньої гусульської казки? Гайдав Буковель! Дістатися до курорта можна спеціальним авіарейсом. Або спочатку доїхати потягом до Івано-Франківська, а далі до Буковеля організованим трансфером. Щодо підбору тимчасового помешкання хвилюватися не варто. Варіантів вдосталь. Починаючи від готелів і закінчуючи розкішними шале з виходом на трасу. Ми могли б абсолютно спокійно зробити цілу програму лише про лижі і про сноуборд на буковелі, але ми вирішили показати вам все, що можна знайти на буковелі. Ну, найцікавіше. Ну, я думаю, почнемо з традиційних лиж. Ну Обличаємося. Хороший инвентарь, хорошее катание. Я как будто среди огромного стада пингвинов и ищу своего папу. А папа у меня будет инструктор сегодня. По-моему, это вы, Руслан, да? Здравствуйте. Вот папа-инструктор сегодняшнего пингвина начинающего. Ну, я схитрил, сказал, что я не умею ничего делать. Попробовал, как же все-таки инструкторы сейчас работают. Володя, вам просто Володя, вам просто... Вам просто, хотелось почути захопление от вашей техники. Ну что, начнем? Давай. Мини-инструктаж и вперед на навчальную гирку. Ну вот, учебная горка. После наших элементарных движений мы переходим к нашему скольжению уже на склоне с контролем скорости. Мы попробуем сейчас съезжать в плужке. Получается, думаю, мы можем уже переходить более сложным нашим таким катаниям, то есть э, освоить уже кресельный подъем. С удовольствием. Чем больше мы катаемся, тем лучше у нас получается. Ну, больше опыта и больше удовольствия. Да, от, от теории скучно. Поехали. Ну что, поехали! Здрасте вам. Все у нас получилось, да, а, Руслан? Спасибо за занятие, это было позитивно. Спасибо. До встречи. Я никогда не стояла на сноуборде, я никогда не каталась на лыжах. Было страшно, когда мне на одну ногу прицепили вот эту вот досточку. А почему на одну? Потому что я не умела еще на двух, поэтому мне для того, чтобы я потренировалась, сначала ее прицепили на одну ногу. Не, взагали, спрашиваю, что плевать на руки. Добро, что видишь сразу на ноги в тебе поверила. Я считаю, что это прогресс. Вот прям, видимо, мои глаза, они сразу выдали мой потенциал к этому виду спорта. Это же просто, это как хвост русалки, понимаешь? что должна вот делать и все. Как по мне, это, знаете, как пятая нога у собаки больше напоминала. Так как обычно у начинающих сноубордистов и лыжников нет своей экипировки, то ее можно взять в аренду. Зеленый с серым, как вам? Мне кажется, очень неплохо. Пойду переоденусь. Готово. Залишилось только с снеговую дошку. А помогите, пожалуйста, мне выбрать, во-первых, самый красивый, самый удобный, и во-вторых, чтобы он был самый, наверное, безопасный. Ну, и для вас я запропоную вот такие сноуборды, новой модели, хорошей ага. якости. А он не высокий для, для меня? Не-не-не. <реклама> сноуборд повинен быть и от подбородка до кинчика нас. Залежно от того, как вы катаетесь. Так как для початки все, это самый такой сноуборд, который вам нужен. Чем я не сноубордист? А? Что такое сноуборд? Вообще не знаю. Помогите, пожалуйста! А! Ой, как вы умеете! Здрасте! Здрасте, Алла. Меня Витя зовут. Да, приятно познакомиться. ведь помогите, пожалуйста, мне бусы Я совсем не понимаю, что делать Получается. впервые. Все сноубордисты, которые поднимаются на подъемнике, поднимаются с одной пристегнутой ногой. А вторая пристегивается уже наверху. Ага. Вторая свободная нога нужна для того, чтобы ты могла самостоятельно подойти к креслу, сесть в него, уехать наверх, а вверху встать и выйти. Ага. И только потом пристегивается вторая нога, и человек уезжает вниз. попу. Подтяни коленка вверх. Упрись на ручки. И вставай. Вот так. Молодец. Готово? Сейчас начнем Вы вот так потихонечку на меня сползать. Держи. Держи, красиво, вот так, красиво. <реклама> Ну что ж, так легко я не знался, поэтому уже меня ждет кресельный подъемник и ха, целый день катания на сноуборде. thank <laughs> you молодой вид спорта. Его основателем стал Шерман Поппин, который однажды в рождественскую ночь решил сбить две лыжи в одну для того, чтобы его дочери могли покататься. И кто бы тогда мог подумать, что спустя время этот вид спорта станет олимпийским. Ой, ну, Витя, я готова. Можем начинать. То есть Я думаю, что через пару уроков гении Володе я точно не уступлю. А еще Витя поделился со мной секретом, как прощаются настоящие сноубордисты. Спасибо большое, мне очень понравилось. Володя робив вигляд, що вчився лижам бовмів, але вчилися сноуборду. А я вчився сноубайку. Я ніколи не знав, що таке існує. Це дивовижна конструкція, яку вигадали австрійці після Другої світової війни, коли поранені офіцери повернулися додому і вони хотіли відпочивати в своїх альпах кататися, але не могли через фізичні вади їм придумали цей сноубайк. Це як велосипедик, але з лижиками. І до речі, ця послуга унікальна в Україні ніде більше крім. Був як в Буковелі ти сноубайк не знайдеш. Що я вам пояснюю? Подивіться. Доброго дня! Доброго дня! Пробачте, Це оце кілька разів повз проїжджав, побачив. Цю штуку і вирішив підійти і запитати, що це, пробачте. Це сноубайк, це лижний велосипед, це альтернатива. Для тих, хто не вміє ні на сноуборді, ні на лижах, ні на чому. Можна спробувати провести на ньому навчитися, це надто складно. Ні, Це дуже просто і дуже легко. Тут не треба нагрузки на ноги не йде, ви тільки рулем управляєте. Тобто це набагато комфортніше і. Краса, отже, якщо я зараз втомився кататися на лижах, ноги вже болять, можна зараз спробувати потренуватися, так? Так. Знову. Ось так катаються на снову байку вперше. Ну, коли бояться. Зараз буде пробуксовочка. Карета швидкої допомоги поспішає на допомогу. Все нормально? Дивіться, ми зараз слідкуємо. Чуття абсолютно незвичні. Звичайно, враження, що ти не контролюєш цього звіра. Але мені здається, що на кінець дня ми з ним потоперешуємо. Приходьте в кінець дня. Ми просто з Володію і з тобою зараз поділимося ще однією розвагою, яку ми знайшли на боковелі. І до речі, я її ніде більше в Україні не бачу. Це називається сноу... Snow... сноу Тюбінг, тюбінг. Тюбінг, Тюбінг. Володіалу. Ну, якщо ми не можемо з вами е, посперечатися, позмагатися там чи на лижах, чи на сноуборді, давайте на сноутюбінгу позмагаємося. Так, да, да, Я за руками. А ногами. хто проігрує, що? той щось робить. Віджиматися при... вмієш. Присідай. Давайте 10 присідань. Ну, хто давайте приигрыв? 150. Добре, 10. 10. 10. Окей, ми забилися. Хто про... приїжджає останній, той присідає 10 разів. Окей. За... Глибоченько. Поїхав. Ну, ты останешь? Да. ну, я первые 10, нет, первые 20 лет я была впереди. Потому что ты легенькая, самая легенькая. А мне казалось, что наоборот, а я отпущенка даже. Самый должна. тяжелый. А -а -а. Ты хороший старт, а вы в нас хороший финиш. Но зато я больше всех крутилась еще. Алло, ты будешь долго говорить, чем же будешь проседать? Один. Все! <свят> Все. я свое отыграла. І не лише таку унікальність можна знайти в Буковелі. Я знайшов послугу, яку ніде в Україні більше як тут не можна знайти. Я катався на певному засобі пересування, який має вісім сил всього навсього але не кінських, а собачих. Мені до вас треба звертатися, якщо я хочу кататися на собаках? Так до нас. Взагалі швидко, прутком мчать? Ну, можна сказати, ривок собак буває до 50 кілометрів старт, а так робоча швидкість 17-20 км на годину. Чи страждають собаки від такої їзди? Ці, ці собаки страждають, коли їх тримають в квартирах люди, не знаючи для чого, покляють цю породу, А так вони отримують просто. Дуже велике задоволення. Будемо переходити до справи, що для того треба. Зараз ми запряжаємо пряжечку. Ага. Хороший, хороший, зараз побігаємо. Малий, що ти робиш. Зараз будемо їхати. Розвага абсолютно безпечна. Навіть малим, найменшим дітям, 3-5 років, можна кататися на Сибірських хаски. ниже ніж в Фінляндії, де теж можна кататися на хасках, але там лише повільно, лише с инструктором. Тут шалена, дійсно, спринтерська швидкість И можно самому, ну, якщо маєш час на навчання. О! Да, и на самом деле здесь можно увидеть что угодно. Например, я увидела квадроцикл, но только не с колесами, а с гусеницами, такие вот как у танка. И я даже на нем покаталась. Класс. Как вы думаете, я сама смогу его вводить? Здесь не сможешь. Тут внимание ничего складного. А можно, да, я попробую? Только мне нужна инструкция, что вести. Потому я могу запутаться. С великим да. пальцем газ. Ага. Попробуй. Лево тормоз. Я по попробую, да? Можно. Можно. Ну а поки э, хлопець э, Алли, який катав, ладнав той самий квадроцикл, ми з Володією теж освоювали дивні засоби пересування снігом. Я жодного разу на такому не пересувався. Я сподіваюся, Володя теж так. Це Сноумобіль. Ой, ну простими словами, снігоход. Ваген, як тобі цей мотоцикл а, він набагато складніший в управлінні, Може я не маю навичок, але емоції, які він дарує, для мене настільки нові, вони дуже цінні. Ну так, да після вас. Как воно? Как оно? будни Ты че спишь, Володя, вы знаете, после таких жвавих перегонов хочется вдохнуть гірське воздух. Да? Ген, ты поспи, а я еще. Покатаюсь. Есть другие развлечения и хорошо, что в Буковеле их много. Одним из романтических мест я нашла каток. Раз сегодня мне досталась роль снежной королевы, то я меняю свою чудную обувь на более актуальную. Спасибо. Попробуем растопить мое ледяное сердце. Спасибо большое. Все, Экстремальное время провождения на сегодня с меня хватит. Я никогда в жизни не думал, что меня пригласят в Ретрак. Ну, ретрак это когда заканчивается время лыжни и выходят эти машины, которые разглаживают этот снег, чтобы утром опять лыжня была очень удобна и так далее. И э, я так подумал, что вот как приятно приглашают, оказывается это можно, это по своего рода аттракцион, можно купить билет и вечером с кем-то вдвоем, потому что там водитель сидит посредине, здесь одно место и второе, и вы можете прекрасно в ретраке провести вечер. Правильно, шамистям пропадаты. Вот он, красавец. Как будто на марсоходе. Вперед. Машина напоминает нечто не внеземное. Специально техника. Ну как здорово она сразу приводит трассу в порядок. Какие впечатления у людей вообще, которые первый раз садятся? Что... что... все в захвате, катание на ретрах, потому что техника достаточно интересная, достаточно экстремальная. Каждый может получить свою дозу адреналина. Вот этот склон, это черная трасса. Но на этом ретраке мы туда не поедем, потому что это небезопасно. А для этого есть э, лебедочные ретраки, которые опускаются на лебедке большой трос, который поддерживает и они разглаживают трассу. Ну что я получил массу <с> впечатлений, особенно когда Стоишь возле черной трассы. Вот такой уклон. Думаешь, ехать или не ехать? О! Снежный человек. Зимняя украинская сказка. Поэтому приезжайте в Буковель. Вы знаете, в Буковеле зима немножко дольше, чем обычно. Даже если вы приедете в апреле, здесь будет снег. Вот такая месяца.